Спастись от темноты. Новелла. День, когда оборвалась жизнь Александра, начался со звука. Тяжелый, раскатистый, проникающий мурашками под самый плотный слой одежды, он ворвался в незапертое окно, обогнул деревянный стол, коснулся люстры и, наконец, добрался до человека. Александр почувствовал прикосновение холода на и без того замерзших руках и поежился еще больше. Ему не нравилось то, что происходит. Казалось, кто-то наблюдает за ним. Кто-то послал этот звук с неба, решил предупредить о своем визите. Предчувствие сковывало, страх окутывал цепями еще больше. Александр сидел на полу в ожидании чего-то, кого-то. Первым о его приходе возвестил скрип. Легкий скрип половиц за дверью, как будто кто-то, давно живущий в этом старом доме на окраине, решил пройтись на кухню. Скрип и снова скрип. Он неспешно, немного вальяжно и так по-свойски направлялся к двери. Он шел тяжелой поступью, шаркал по полу длинными пальцами с когтями. Не забыв о приличиях, он постучал в дверь. Небесный раскат предупредил Александра вновь. Пытался ли он помочь человеку или насмехался, что руки того дрожали от холода и страха, а ноги онемели от тяжести тела? Александр знал, кого он увидит, когда тот откроет дверь. Он встречался с ним все чаще в последнее время, когда гулял в парке, когда резал овощи на салат и даже во сне. Он не нападал на Александра, не хватал длинными костлявыми руками со шметками кожи под когтями. Он не говорил и не кричал, только смотрел. Смотрел среди деревьев, стоя посреди обветшалой кухни, из пелены беспокойного сна. Смотрел пустым лицом, без глазниц и век. Он наблюдал натянутой грязной кожей. Дверь открылась, и он вошел. Медленно, очень медленно, смакуя свою победу, двигался к человеку, сидящему на полу, шаркал колючими ногами и наблюдал. Сегодня все будет по-другому. Он потянул длинные, цепкие, неестественные руки к Александру. Тишина надвигающейся катастрофы раздирала горло и жгла глаза. Александр поднял взгляд с чудовищных ног выше, на выступающие тазовые кости, на выпирающие ребра, врастающие в гроб, на пустое лицо, покрытое старыми мертвыми волосами. Решительно, тягуче, медленно кисть потянулась к лицу. Александр не чувствовал боли опустошающего прикосновения никогда в своей жизни. Краски этого мира поблекли, звуки утихли, только бесконечная скорбь и страх наполнили тело от больной головы до тяжелых ног. Ему было страшно. Боги, как же ему было страшно! Чудовище хотело его, хотело забрать, хотело отнять этот мир у Александра. Он не мог позволить этому произойти. Цепи страха сражались с нарастающей решимостью, подступая к осипшему горлу. Он должен что-то сделать, закричать, отодвинуть от себя эту бесконечно давящую в грудную клетку тишину. Чудовище, казалось, опешило от такой решимости. Он сделал шаг назад, продолжая разглядывать Александра, наклонив голову. Мысль, отчаянная мысль вырвать себе свободу и жизнь ворвалась в мозг человеку ровно в тот момент, когда он издал решительный, отгоняющий крик. Рука потянулась к единственному источнику света в этой непроглядной темноте. Свет должен спасти его. Свет оказался холодным, когда Александр протянул руку, крепко ухватив его. Не колеблясь, он вырвал свою жизнь из цепких лап чудовища, ударив того ярким лучом. Распластавшись на дощатом полу, чудовище обмякло. На секунду Александру показалось, что тот закрыл глаза. Александр бросился из дома.
Он знал, что скоро другие начнут искать его. Он должен спрятаться. В его руках больше нет света, чтобы прогнать темноту. Чувствуя холод и сырость на своем теле, Александр бежал среди деревьев. Когда-то они зеленели и были красивы, а сейчас он чувствовал только невообразимую грусть склонившего голову леса под теплым временам. Ветер срывал последние листья и швырял их под ноги, гнал на и без того унылый пейзаж тяжелые массивные тучи. Александр остановился. Упершись рукой о ближайший ствол, он огляделся и глубоко вздохнул. Дыхание сбилось еще на первой минуте бега, так что теперь легкие горели, требуя воздуха и отдыха. Наконец Александр улыбнулся. Здесь его никто не найдет. Это его крепость, его самое любимое, самое защищенное место. Он помнил, как играл здесь ребенком, представляя себя хозяином леса и повелителем ветра. Иногда, выставив руку, ему казалось, что тот подчиняется. Здесь он сможет переждать, пока темнота не уйдет, не покинет его. Человек сидел на полу своей крепости и ждал. Холод окутывал тело, сырость проникла в каждую нитку на одежде, однако Александр ждал. Еще чуть-чуть, и он сможет пойти домой. Темнота исчезнет, рассеется в воздухе, как пар от кипящей воды, оставит его в покое, подарив сердцу и голове долгожданную свободу. Грань между сегодня и завтра стерлась. Не было часов узнать, который час. Только редкий солнечный луч в сером небе и темнота сгущающихся сумерек. Александр не знал, спал ли он или просидел несколько часов без движения, глядя вдаль. Чувствуя скорый финал, человек потирал руки, ища в слабой силе трения способ согреться. Вдали послышался раскат. Они нашли его. Конечно, нашли. Александр прогнал чудовище светом, другие не простят ему такой наглости. Где-то среди сырых и осунувшихся стволов гуляли первые звуки их приближения. Они ступали громкими шагами, ломая ветки под собой. Они говорили неразборчивые фразы, похожие на свист. Звук становился ближе. Деревья расступались перед ним, давая дорогу. Александру казалось, что эти глупые стволы без кроны предали его. Они не спрятали от врага, но позволили пройти к его укрытию. Свист их речи послышался еще ближе. За ним шла тьма. Она брела по пятам этих чудовищ, окутывая их спину. Ближе, ближе, темнее, темнее. Какофония шага, ломающихся веток, свиста становилась невыносимо громкой. Александр понял, что ему не справиться. Их слишком много. Не сбежать, они уже совсем рядом. Света в его руках больше не было, никто не поможет. Александр принял единственное решение. Тяжело поднялся на затекшие ноги, держа за стену своей крепости. Задрав голову, увидел башню. Ему нужно туда. Шаг. Еще шаг. Тяжело и холодно, как будто движешься по океанскому дну. Выше. Ухватиться за выступ. Еще выше. Тяжелыми усилиями Александр поднялся до самого края. Чудовища хотят забрать его. Они хотят отнести его в темноту и мрак. Александр не может этого допустить. Только не так. Не так. Шаг. Док, может, кофе? Твои мешки под глазами то коза. Спасибо, Влад. Засиделся за бумагами по этому делу. Пока все опишешь. И что там произошло по итогу? А ты не в курсе? Я был на вызове. Понятно. Молодой человек, Александр, 22 года, диагноз параноидальная шизофрения. Тебе интересует моя версия событий? Легко. Раскаты грома спровоцировали сильную панику и страх, что вызвало зрительные галлюцинации. В комнате криминалиста нашли дневник с рисунками и записями. Он неоднократно рисовал и описывал то, что видел. Судя по следам, по трещинам на полу, как будто от ногтей, женщина поднялась на шум в комнате и застала Александра в углу. Пытаясь успокоить его, видимо, что-то сделала не так, возможно, дотронулась до него. Видя перед собой галлюцинацию, он схватил включенную лампу и ударил жену по голове. Удар рассек череп, девушка скончалась сразу, а после этого, судя по всему, побежал в лес до разрушенной церкви.
Соседи рассказали, что в детстве он часто играл там, сам или с другими детьми. Возможно, детские воспоминания пробудили в нем чувство защищенности этого места. Когда он услышал звуки поисковой бригады, видимо, испугался еще больше. Думал ли он, что это чудовище из его записей или из-за чувства вины за содеянное? Я не знаю. Исход один. Александр поднялся на самый высокий неразрушенный выступ церкви и сбросился вниз. Его тело нашли через 5 минут после падения. Оу, мы могли помочь ему? Кто знает, где мой кофе?